Ну, сладкий. Чрезмерная напряженность, бессонница, депрессивное настроение могут быть проявлениями стресса в период кризиса. Не стоит это терпеть. Помочь может апомазол. Апомазол способствует восстановлению и защите нервной системы. Тебе нравится дом? Это важно. Нравится тебе дом? Напоминание. Сейчас будет урок английского. Скажи, домик огонь. Завтра у меня йога по видео. Тоже плачу онлайн. И подписку на Такой вот домик для чиха получился. Для курсов, марафонов, подписок и всего в онлайне. Виртуальная карта MasterCard от Юмани. Получите такую же. Переключаешь каналы и думаешь,